Посмотрите, арбузик О, это выращенный органикой. Не химией, а органикой. Посмотрите, он имеет где-то 12-13 килограммов. Начинали мы э, с 5 гектаров. На сегодняшний день мы выращиваем 80 гектаров арбуза и 30 гектаров дыни. Начинаем мы выращивать в теплицах ставим семечки в кассеты где-то 1 марта мы ставим в теплице семочки выращиваем рассаду и с 1 апреля мы высаживаем уже на поле под пленку это у нас топ мара он не круглый, чуть-чуть э, длинненький. Э, он очень сладкий, вкусный. У нас есть э, 6 видов арбуза, с которыми мы работаем. До этого года мы выращивали э, сердечко, но ну, квадратные арбузы сердечко. Но в этом году у нас немножко проблемы в хозяйстве, и, и поэтому мы и с ними не очень-то занимались. Мы ставим их в формочки, вот, поэтому э, на каждый арбуз больше внимания, потому что они в форме в формочках. И жара это каждый день надо их переворачивать, за ними смотреть, за ними ухаживать. Там, где пятно появилось, снимаем, снова ставим. Ну, труда там очень много, и поэтому там много времени на него уходит. Продукцию мы распределяем здесь, вытираем, клеим наклейки, все это у нас в Софьянах. Мы все делаем уже со склада, мы отправляем уже, грузим фуры и с фуры в Киев. Отправляем. Я работаю в Дунайском аграрии с первых дней. После двух лет работы я предложил нашему бывшему Царство Небесное шефу Роману Ляновичу заниматься арбузами. Ну, мы начали первый год 5 гектаров, и потом пошло-поехало. И вот так уже 8 лет я занимаюсь только арбузами. По профессии я сам инженер-механик. Я не агроном. Я просто любитель. Ми знаходимося в саду персику та нектарину. Тут ми вирощуємо нектарин сорту Дельта та персик сорту Cresthaven. Специфіка використання органічних препаратів в чому? Обробки необхідно проводити тільки в вечірній або нічний час при температурі нижче 25 градусів, тому що бактерія або гриб при сонячному світлі високій температурі не працюють проти того об'єкта, проти якого ми їх застосовуємо. Зараз ми збираємо персик сорту Cresthaven. врожай збирається вручну. Сортування теж відбувається безпосередньо в саду. Зараз ми ось позбирали персики, наш врожай. Тепер ми його сортируємо по коробочкам, де крупніший, де помельше трошечки. Беремо, стараємося, щоб у нас було, щоб нашим діткам, нашим людям, нашим бабушкам, дідушкам було що їсти, вітамінчиків покушали. Працюю я в тов «Дунайський аграрій» другий сезон. За освітою я агроном-садівник. Закінчив Національний університет біоресурсів та природокористування України. Ми продовжуємо справу нашого покійного керівника Діжука Романа Ульяновича і будемо надалі відроджувати наші сади, поля та городи. Сегодня вот мы начали уборку подсолнечника. В первую очередь самая главная проблема наша – это сорняки. Мы гербициды не используем, мы боремся с ними механически. Это междурядные культивации, баранование. Все это надо успеть в сроки свои сделать, чтобы максимально добиться чистоты полей. На этом поле конкретно 90 гектар подсолнуха. Уборку начали сегодня ближе к обеду. В принципе, влага уже подошла, 8% влаги самая базовая влага, при которой можно убирать подсолнух. Это необычный подсолнух. Этот подсолнух с большим содержанием масла. Если образно там со 100 килограмм подсолнуха можно выкачать 25-28 килограмм масла, то с этого можно выкачать 30-35 килограмм масла. В принципе, сезон этот мы закончили. Сезон не очень хороший и не самый плохой, так скажем, урожай. Средний. Вот остался подсолнух, доберем и уже стартует подготовка к новому сезону, к посевной. На этот год мы собираемся сеять пшеницу, озимую плюс ячмень и яровые культуры. Сейчас подготавливаем поля, делаем лучевание, первый след, подготавливаем поля к посеву озимой пшеницы. Я думаю через месяц, это середина сентября, мы начнем посев с новыми силами.